Привет, мои хорошие любимые. И сегодня я снимаю видео Тег Зима. Ну, давайте же начнем. Во-первых, зима это прекрасное время года, в которое ты можешь видеться на улице, даже с снежками, с друзьями, лепить снеговика, кататься на лыжах, на санках, на коньках. В общем, делать все, что тебе угодно. Ну, давайте же начнем. Вы зададите себе вопрос, Какие цвета модные в 2013 году? Я вам отвечу. Вы сами не поверите этому. В 2013 году очень модный бордовый цвет. И я, когда это узнала, я была просто ошарашена. Бордовый цвет. Да. Я, ну, как-то, не знаю, я сначала думала, зачем мне нужен, ну, я, например... По моде, конечно, смотрю за модой, но бордовый цвет, ну, все-таки решилась. Я пошла в магазин и купила себе бордовый, бордово-коричневый лак. Да. Я сейчас вам его покажу. Он очень, ну, я вам говорю, э, ну, реально, я бор, бордовый цвет. Я думала, что бордовый цвет ⁇ это какой-то тупой цвет. Вообще, ну, для бабушек, извините говоря. Сори, бабушки, я извиняюсь. Ну, я думала, что это свет для бабушек уже. Ну, устарелый свет. И ну, ну потом, когда я его купила и нанесла на ногти. Но это был реально очень классный лак. Давайте я вам покажу его. Он, вы видите, что он такой коричнево-бордовый, если вы увидите... Он с переливом таким фиолетовым, если вы увидите. Называется он Maxi Color Style Aquaro. Можете прочитать. В общем, я... А, еще номер. Maxi Color... Повторяю, Maxi Color Style Aquaro. Номер у него 0.95, если вы увидите, конечно. Вот. 0.95. Я вам говорю, этот лак, ну реально, ну вот для меня вот этот лак, он реально подходит. Я люблю такие яркие лаки, но ну, не зимой, конечно же, я люблю яркие лаки, кислотные лаки, но вообще зимой, ну... Вот этот вот цвет, он мне очень нравится. Ну, в школу, конечно же, я не крашу ногти, но когда выходные, я могу себе позволить и накрасить ним, этим лаком, ногти. Я вам его советую и пожалуйста, честно говорю, если вы отреагируете как-то... Зачем я вам нужен, типа, ну вы реально, вот вы можете куда-то... Это, это, не, как сказать, это не дешевый лак, он стоит 20 гривен, и если ну, вы хотите хоть как-то попробовать, купите же дешевый лак, дешевый лак какой-то, я не знаю, блин, ну, ноготок, например, купите и накрасьте ногти. Ну, вы реально посмотрите, что бордовый цвет, ну, это реально уже вошел в моду, и он реально круто смотрится на ногтях дорогие, если вам понравилось это видео, ставьте пальчики вверх, подписывайтесь на мой канал и пишите комментики и запросики. И, пожалуйста, я буду завтра снимать видео вопрос-ответ. Пожалуйста, задавайте вопросики под этим видео, я их на них буду отвечать. Я всех очень-очень-очень сильно люблю. Пока!